Здравствуйте, многоуважаемые дони и доны. Сегодняшнее стихотворение, вероятно, в очередной раз шокирует госпожу Станкович. Елена. Сегодня вновь Жигулин Анатолий Владимирович. У стихотворения есть название, альтернативой которому могла бы быть реплика «От сталинского ГУЛАГа до гуманной брежневской психиатрии». Хорошо жилось в совке. Ничего не могу и не значу, словно хрустнуло что-то во мне. От судьбы получаю в придачу психбольницу к моей Колыме. Отчужденные странные лица, настроение хоть удушись. Что поделать? Такая больница и такая веселая жизнь. Ничего, постепенно привыкну. Ну, а если начну донимать, оглушительным голосом крикну: «Расшиби вашу в Сталина мать!» Впрочем, дудки привяжут к кровати. С этим делом давно я знаком. Санитар в грязно-белом халате приголубит в живот кулаком. Шум и выкрики, как на вокзале. Целый день матюки, сквозняки. Вот, уже одного привязали. Притянули в четыре руки. Вот он мечется в белой горячке. Изможденный алкаш-инвалид. Расстреляйте, убейте, упрячьте, 30 лет мое сердце болит. У меня боевые награды, золотые мои ордена. Ну, стреляйте, стреляйте же, гады, только дайте глоточка вина. Не касайся меня, пропадлина. Я великой победе помог. Я ногами дошел до Берлина и приехал оттуда без ног. Ну-ка, батя, кончай горлопанить. Это, батя, тебе не война. Отключите, пожалуйста, память или дайте глоточек вина. Рядом койка другого больного. Отрешенно за всей суетой наблюдает глазами святого вор-карманник по кличке Святой. В 45-м начал с малолетки. Он ГУЛАГа, безропотный сын. Он прилежно глотает таблетки. Френолон, терален, тизерцин. Только нет, к сожалению, средства, чтобы жить, никого не коря, чтоб забыть беспризорное детство, пересылки, суды, лагеря. Гаснут дали в проеме оконном. Психбольница, она как тюрьма. И слегка призабытым жаргоном примерещилась вдруг Колыма. От жестокого времени спрячу эти строки в худую сумму. Ничего не могу и не значу, и не нужен уже никому. Лишь какой-то товарищ неблизкий вдруг попросит, прогнав мелюзгу: «Толик, сделай чефир по-колымски». Это я еще точно смогу. Все смогу, постепенно привыкну. Не умолкнут мои соловьи, оглушительным голосом крикну: ни хрена, дорогие мои. Всем спасибо.